Всем привет! Привет! Сегодня у нас в программе снова десерт. Да, десерт немного необычный, потому что все на свете знают про пирожное тирамису. Оно очень популярное, оно очень известное. Готовится оно на основе таких печенек, которые называются савоярди. И дальше идет крем на основе маскарпоне, и потом слоями это все собирается. И сверху такая идет присыпка из какао-порошка. Самое главное, что все эти печенюшки окунаются в кофе. Кофе, да. Тирамису в переводе буквально, если говорить с итальянского языка, тирамису, тяни меня вверх. Если говорить, так скажем, образно, то это подними меня вверх, поддержи меня. То есть у него... Воодушеви меня. Да, вдохнови меня. То есть у этого пирожного очень долгая история, которую мы сейчас не будем рассказывать, потому что мы уйдем опять в авторов, создателей, в легенду и так далее. Но мы сегодня будем готовить пирожное, которое с тирамису связывают вот эти печеньки савоярди. На самом деле у нас будет стилизованное тирамису, которое мы будем делать на основе цитрусовых. Да, лето же в конце концов. И потом я думаю, что апельсиновый сок может взбодрить еще больше, чем кофе, тем более летом. Эти печенюшки савоярди можно купить практически в любом супермаркете. Но мы решили их приготовить сами. Рецепт очень несложный, поэтому мы решили рискнуть. Мы ничем не рискуем. Если у нас не получится, мы возьмем магазины. Тоже верно. Так что, дорогие наши зрители, смотрите видео до конца, повторяйте за нами, и у нас, и у вас будет прекрасное цитрусовое стилизованное тирамису. Поехали? Поехали. Сначала берем 3 яйца и отделяем белки от желтков. Белкам добавляем щепотку соли и взбиваем их до появления пены. Теперь высыпаем 50 грамм сахарного песка и взбиваем до образования устойчивых пиков. Вторую половину сахарного песка добавляем к желткам и взбиваем, пока смесь не побелеет и не станет однородной. Вот такой она должна получиться. 20 грамм кукурузного крахмала добавляем к 85 граммам муки и перемешиваем. Половину муки просеиваем на наши взбитые белки. Не перемешивая, аккуратно выливаем взбитые желтки. Сверху просеиваем вторую половину муки с крахмалом. И начинаем очень аккуратно перемешивать лопатой круговыми движениями снизу вверх. Мешаем до тех пор, пока смесь не станет полностью однородной, без остатков муки. Перекладываем примерно половину в кулинарный мешок, отрезаем кончик сантиметра 1,5 и начинаем отсаживать на противень, покрытый бумагой для выпечки. Теперь обильно присыпаем печенье сахарной пудрой и отправляем в духовку, разогретую до 180 градусов, минут на 10-12. Пока одна партия в духовке, подготовим вторую партию печенья. Через 10 минут вытаскиваем первую закладку и отправляем в духовку вторую часть. Еще 10 минут. Выключаем плиту
и отправляем первую партию печенья в духовку подсушиваться. Духовку оставляем приоткрытой. Друзья, пока у нас печеньки савоярди подсушиваются в духовке, Выключенный ну, и естественно, приоткрытый. выключенный и приоткрытый, мы приготовим апельсиново-лимонный курт. Ну, курт будет у нас чисто апельсиновый. А лимоны нам понадобятся Это для того, чтобы немножко савоярди. Савоярди макать. Да. И крем на основе маскарпоне. Вот что нам понадобится для создания нашего Десерта. фантастического десерта. Начнем с апельсинового курда. Yes. Поехали. Поехали. Сначала натираем цедру одного апельсина. Затем из всех 5 апельсинов выжимаем сок. – 250 грамм сока добавляем к цедре. А оставшуюся часть выливаем в емкость, куда будем макать печенье. Выжимаем 2 лимона. И их сок выливаем в ту же емкость. Теперь займемся курдом. В кастрюлю разбиваем 2 яйца, добавляем 100 грамм сахарного песка, 20 грамм кукурузного крахмала и все перемешиваем, чтобы сахар растворился и не осталось комочков крахмала. Добавляем апельсиновый сок с цедры, еще раз перемешиваем и отправляем на плиту. На среднем огне, постоянно помешивая, доводим массу до кипения и загустевания. Затем добавляем 30 грамм сливочного масла. Масло растворилось, на поверхности появляются крупные пузыри, значит курт готов. Протираем его через сито, чтобы избавиться от цедры и чтобы курт стал более шелковистым и нежным. Накрываем его пленкой в контакт и оставляем остывать. Готовим крем. Для этого 250 грамм маскарпоне добавляем 40 грамм сахарной пудры и 8 грамм ванильного сахара. Перемешиваем, пока сахар не растворится и смесь не станет гладкой и однородной. Взбиваем 200 грамм жирных сливок и выкладываем их в маскарпоне с сахаром и аккуратно перемешиваем лопаткой. Вот такой нежный крем у нас получился. За это время печенье подсохли. Смотрите, какие симпатичные савоярди у нас получились с твердой корочкой. Какие воздушные внутри. Ну что, приступаем к сборке. Это мы убираем. Все готово? Да. Начинаем соединять. Наконец-то. Приступаем. Берем печеньку савоярд, смачиваем в соки и кладем на дно нашей формочки. И так много-много раз, пока не закроем всю поверхность. Так. А мне поучаствовать можно? Конечно. Это очень приветствуется. Так, сейчас посмотрим, сколько у нас печенек пойдет на донышко. На, я тебе буду подавать. Можно еще, вот если поплотнее класть, можно еще пару штучек взять. Давай. Так. Вот сюда давай. Ну, теперь, пожалуй, все. Во. Уплотнили. Сколько у нас ушло печенек? 7, 14 и 2. 16. 16. Yes. Как раз нам хватит наша печенюшка, Да. которую мы приготовили. Дальше. Следующий номер нашей Следующий. программы. Крем. Курт. То есть первый слой мы покрываем Куртом. полностью курдом. Второй слой у нас пойдет обычным кремом из маскарпоне, который мы приготовили. Ну Так, что, продолжаем процесс. Давай. смачивать и укладывать. Смачиваем, укладываем. На, держи. Смачиваем,
укладываем. Теперь крема. Ну чего, крем, давай. Давай. Вкладывай. Я держу. Ну, собственно Давай, говоря, ты все выложи, всё. а я вот специальным мастихинчиком все Да. разровняю. теперь осталось нам Нам украсить поверхность и убрать в холодильник. Хотя бы часа на 2, лучше вообще убирать на всю ночь, чтобы он как следует пропитался. Остатки печенья измельчаем в блендере и посыпаем крошкой наш тортик. Отправляем его на ночь в холодильник. Друзья, тортик наш провел всю ночь в холодильнике и Благодаря видеомонтажу вам не придется ждать столько, чтобы посмотреть, что у нас получилось. вытаскиваем. Давай, на что-нибудь, наверное, надо положить. Да, но надо краешки вначале немножко отделить. Рекомендую по краям пройтись, чтобы он к стеночкам не приставал. Вот так, буквально по периметру вашей формы, Так. какая бы она у вас ни была. Так, ну что, давай ставим. Ставим, открываем и опускаем. Вот наш А вот и тортик. тортик. Все, убираем все это. Красота. Ну что, немножко его приукрасим Слегка. слегка, Слегка пару Будем- ягод не помешает. а потом будем пробовать. Вместе с вами. Делаем из клубнички вот такой цветочек. Добавим несколько ягод голубики и украсим листиками мяты. Присыпаем сахарной пудрой. Ну давай кусочек отрежь, попробуем. Попробуем. Да, можно и чуть-чуть. Очень мягенько все. Так, подставляй свою тарелочку. Ну, положи себе. Себе, хорошо, положу себе. Мне А всё. ты же будешь плакать, Да не. что я тебя лишила такого удовольствия. Так, ну что, Так, пробуем. пробуем. Кофеек свежий. Это непередаваемое ощущение. Нечто воздушно-цитрусовое, фантазия. Как Я не говорится, тирамису. знаю, легко. Взлетели на раз. Подними меня наверх, на облака. Ваше здоровье Нежнейший рецепт. очень-очень рекомендую. Подписывайтесь на наш канал, оставляйте комментарии, делитесь своими рецептами, задавайте вопросы. А главное, друзья, никогда не бойтесь экспериментировать. Готовьте с нами, готовьте как мы, готовьте лучше нас. И угощайте своих дорогих и любимых вкусной едой. И не забывайте ставить лайки. Пока! Пока!